А чем старше, тем сложнее. Но видите, как бы о они почти получилось, да, да, почти получилось. Теперь нужно голову посмотреть на головой посмотреть на ладонь, на ладонь посмотреть, вот. Все, вот теперь уже асана закончена, асана закончена. Ну как, каковы ваши ощущения, расскажите. Может, прилив сил почувствовали или снисхождение космических лучей, или может быть, третий глаз начал проявляться. Представьте, Аня с тремя глазами пришла домой. Пришла домой девочка с тремя глазами и говорит маме, я достигла высоты йоги. Так, сейчас мы узнаем, это была шутка, сейчас мы узнаем, для чего эта асана предназначена. Это скрученная триконасана или париврита триконасана. Представьте, мама приходит, говорит, дочка, что ты делаешь? Она говорит, скрученную как триконасану или париврита триконасану? Все скрученные позы очень полезны для пищеварения. И мама и дочка отвечают маме. Это мама полезная для пищеварения. Все, да? Хорошо. Если вас мама будет спрашивать, вы должны маме так и отвечать. Хорошо, аплодисменты Анне. То есть она не зря ходила несколько месяцев в йога-центр. Я думаю, что, наверное, ей нужно продолжить, чтобы в следующий раз она уже здесь на сцене учила. Так, а вас как зовут? Алина. Алина, вы что-нибудь вы, вы вообще Суммани, скажите сразу? Или турист? Сумани а вы что-нибудь о йоге слышали в общих, в общих чертах это нам еще интереснее давайте выйдем сюда будем смотреть Нет, на нашу работе. учительницу я хотел не сказать не танцев на но йога это тоже танец почти потому что некоторые йогические асаны то есть некоторые индийские танцы включают в себя элементы йоги например стиль Чипуди. вот хорошо смотрим дальше поставили ножку на бедро подождите не спешите не спешите то есть вот так как бы. Очень сложно стоять на одной ноге. Говорится, что человеку, у которого много разных мыслей, он э, не сможет устоять на одной ноге. А представьте, женщина на одной ноге, то есть сколько у нее мыслей, она их всех отогнала. Сейчас все мысли женские отогнала. Это подвиг. Аплодисменты, да. И вот стоит, видите. То есть ни одной мысли женской. Итак, э, что дальше? все пока, да? То есть она, конечно, имеет продолжение, это асана, но мы пока остановимся на, на этом. Для чего эта асана предназначена? Это вирасана или поза дерева. Эта поза предназначена для успокоения ума и для развития баланса. Для успокоения ума, поверьте, для успокоения ума... Э, каждому из нас полезно, и не нужно ходить в аптеку теперь за успокаивающими. За успокаивающими. Нужно постоять вот так, и, и Эффект лекарства будет достигнут. Аплодисменты Алине. Алина, да? И подруга Алины. Вы же, вы же подруга Алины, да? А вас, наверное, Карина тогда зовут, нет? Аня. Аня, хорошо. А, вы также Аня, да? Аня, а, это вот наша э, Егиня Аня. Хорошо, давайте, Аня, выйдем э, сюда. Э, ну, скажите, вы хоть что-нибудь о йоге слышали? Ну, тоже в общих чертах. Тоже в общих чертах. Еще более интересней. Давайте попробуем. Вот так вот нужно встать. Встали. Вы не беспокойтесь, у нас есть скорая помощь, в случае чего. Но пока еще все уходили живыми. Вот стоит, это чудеса, честное слово. Умань, город йогов на самом деле. Вернее, Егинь. Я предлагаю Умань переименовать в Йогань. Хорошо, для чего эта асана предназначена? Это называется Артхачандрасана. Артха Артхачандрасана. Вы наверняка у вас кто-то сфотографировал, да? Есть тут кто-то? Кто с кто девушек сфотографировал? Знакомые девушек есть? И, и, и вас спросят, потом будут смотреть, наверное, внуки, и говорят, бабушка, что ты делаешь? А вы скажете... Артхачандрасана. Чандраса. Артха Артхачандрасана. Или поза половины луны. Поза половины луны. Эта поза также на баланс, она развивает ноги очень хорошо и все тело тоже. Делает тело сильным. Хорошо, давайте поаплодируем нашим девушкам, которые наглядно продемонстрировали нам. Аня, Алина и, и Аня, да? А, Саша. Также девушкам мы вручаем призы, благовония, романтические палочки, которые также для занятий йоги, йогой весьма полезны. Аплодисменты нашим йогам. Теперь йоги, подождите, вы должны сложить вот так вот руки и поклониться. На маскар сделать, на маскар. Поклонились. Аплодисменты еще раз.